І всім привіт, друзі і підписники мого каналу. З вами Де. І ми сьогодні будемо грати в на кінатор Гені. І у вас буде два питання. Перше питання, чому я поміняв свій нік. По друге питання, чому я скін поміняв. Ну, я вам кажу, бо мені не сподобалось. Це був взагалі не мій нік. це мені намалювали, а це мій вже настоящий нік і мій настоящий скін. Так, і давайте почнемо грати. Іграю. Ну, я вам не скажу, скільки мені років, я зараз поставлю на паузу. І ми продовжуємо. Так. Давайте будемо. нашего напарника канала. Давайте. Добр. Ваш персонаж зарегистрировался на Ютубе? Да. Ваш персонаж женского пола? Не. Ваш персонаж герой детской книги? Не. Имели ваш персонаж отношение к маслу? Ть, не. Ваш персонаж стал знаменитым благодаря компьютерным играм? Ну, не думаю. Может, ну, вашему персонажу не ему еще только меньше. Пытаетесь ли кот убить вашего персонажа? Хочу быть кит. Я ничего, я логику не разумею Хорошо, нет У вашего персонажа светятся зубы и глаза? Нет Ваш персонаж живет один? Нет Ваш персонаж может пере... Нет У вашего персонажа есть известная сестра? нет Ваш персонаж знает вас? Да. Это персонаж из вашей семьи? Нет. Ваш персонаж учится с вами? Что я поставлю там? Да. Ваш персонаж, может, изменяется? Нет. Ваш персонаж учится с вами? Нет. Ваш персонаж имеет отношение к да? Нет. Ваш персонаж вас видел? Да. Ваш персонажа есть все конечности? Чего? Я ничего не понял. Нет. Ваш персонаж учится в школе? Да. И это... Це... Заяц-алкаш. Чего? Че? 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 Какой еще нафиг заяц? Какой еще алкаш? Нет. Это правильно. Да, продолжить. Я тебе даю одну попытку. Ще раз даю, чтобы ты, что ты Вы знакомы с друзьями вашего персонажа? Ну, не все, мы, возможно, частично. Так. Да. Это персонаж учится к вашим классе? Да. учится в классе. Да. Ваш персонаж из ваш... не. Ваш персонаж стал заменить благодаря интернету. Сейчас не знаю. Ваш персонаж делает монтажные видео? Да. Вы были у вашего персонажа в гостях? М -м -м, возможно, ну, трохи ходил. Ваш персонаж учится с вами в школе? Да, я тебе уже говорил. Ваш персонаж занимался незаконным? Не. Ваш персонаж неизвестен своим видом на ютубе? Ну, да. Да. Ваш персонаж блогер из Казахстана? Не. Вы учились вместе с вашим персонажем? Мы еще учимся, это? ли ваш персонаж монтировать видео? Если эм, он уже делает то, то значит, нет? Да. Вы, ваш... Вы ва... вашего персонажа видели в жизни? Да. Ваш персонаж девушка? Нет. Люблю, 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 Анакинатор, ты дебил? Ты дебил? Выношный дебил. Нет. Ваш персонаж позиций Яндекс. Кто его знает? Ваш персонаж есть є, є Ваш персонаж больше 50 тысяч подписчиков на Ютубе. Ну, не зовсім. Ваш персонаж прославился благодарю. Ша не знаю. Ваш персонаж есть канал на Ютубе. Якщо его звати Качана, значит є Ваш персонаж домовой. То тобто дома же Ну да, да. Ваш персонаж был у вас в гостях? У вас, да? да, да. Вы работаете вместе с вашим персонажем? Я кош работаю, у нас не ну, работ. Вы работаете с вашим персонажем? Да? Я скажу нет. Ваш персонаж знает дату вашего рождения. Кто его знал? И это... Дэнди Мастер. Какой же нафиг Дэнди Мастер? Ты что? Оборзел? Какой вообще, Мне Артур скажу, кто то Дэнди. Э... Ну, же нет. Кэт, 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 Шевел. Я зараз напишу. Я кэшче. Channel. О, от Кэт Channel. От Channel. Channel, блин. Кэт. Кот призывает. Персонажа нет в списке. Начнен Ютубер. Ой. Зараз нап... я начайно, зараз напишу я пише Ютубер. Він ютубер. Вау, вы меня победили. Ну, играть знову, Ну давай. Выбор, шайкашей, бо. Я захворів, ще я сиджу вдома. Так, і давайте. Давайте ще. Хто не знає канал, це Квасік ТВ, Містер Квасік ТВ, або зараз покажу вам той канал. Містер Квасік ТВ. Теж класний канал, підписуйтесь його. Такий Містер Квасік ТВ, про того Кечена, якого вам розказував. І Джек Ченнел тоже классно снимает. И Макс Д. D... Э... еще игровой канал Джо. Там фильм вам все подскажет, что я на свете. Он играет в Counter-Strike, кому понравится, в Да. И давайте то. Ваш персонаж существует на самом деле? Да. Ваш персонаж стаж? Нет. ваш персонаж больше 1 миллион ютуберов? Нет. Этот персонаж играл Жан-Кло Ван Дам. Не знаю. Ваш персонаж из вашей семьи? Нет. Ваш персонаж знает вас? Ну да. Ваш персонаж учится с вами? Да. Не то учите. Ваш персонаж закончил школу? Нет. Учится с вами на учебное заведение? Да. Да, да. Это ваш одноклассник. Ну, на, ну, на, на Орландо, Саша. Ну, ну да, он классный, когда... Добре, ты угадал, да, ты угадал. И давайте щем. <клышка> давайте ще одного джота. Мой канал Джота. Давайте. Не так, не. У вас персонажа не. Вы знакомы, лично с вашим персонажем, да. Нет. Ну, да, да. Да, ваш персонаж ходит в школу. Если учиться, то наш ходит. Ваш персонаж учится с вами на очень, да. Да, тоже одноклассник. да. Добрый, и давайте себе. Давайте себе. Так, ваш персонаж мужчина. Да, я, я мужчина, да. Ваш персонаж прославился благодаря Ютубу. Ну, что не, что не, что не. Ваш персонаж знает вас. Да, Я себе знаю. Ваш персонаж ваш семье. Да. Ваш персонаж жил в прошлом веке. Не. Это персонаж ви? Да. Ваше знает ваших близких. Да. Я є ти самый. Я сам. Ура, молодец! Ты вже три раза вгадав. Ну що, и це ми вже відео закінчимо. Дякую, що дивилися. На мой канал, не забывайте ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и на те каналы, которые я вам показываю. И все, пока.